Когда ты спишь, я в душном полумраке пишу стихи, желая одного: к твоей груди прижавшись, тихо плакать, отдав тебе боль сердца моего. Когда ты спишь, я полуночным стражем храню твой сон, невидимым щитом прикрыв тебя от вероятной кражи, от липких глаз, от беспощадных ртов. Когда ты спишь, мне ожиданья мало, мне нужно непременнейше успеть упавшее поправить одеяло и пальчики озябшие согреть. Среди подушек путанные мысли увязли, вяло погружаясь в тишь, и безмятежно в тишине зависли, стараясь не дышать, когда ты спишь.